С нашей стороны. Я объясню почему. Есть информация публичная, которая должен знать гражданское общество. Есть информация стратегическая, потому что топливно-энергетический комплекс это очень специфический и стратегически важное направление. Поэтому иногда, честно вам скажу, вот со стороны гражданских организаций, иногда мы блокируем некоторые вопросы, по той простой причине, вы знаете, насколько это важно. И сегодня сохранить его, потому что мы подвержены сегодня, к сожалению, Бархарской области серьезной навале, серьезной нагрузке, и мы находимся в страшном времени. Поэтому иногда информацию, которая может быть дана вам, которую вы хотите иметь, может быть направлена против нас. Поэтому нам нужно вот эту четко грань отработать. Та публичная информация, которая доступна естественно, та, которая информация закрыта как стратегическая, то, извините, пожалуйста, нас. Я как раз это все вещи прекрасно понимаю, но тем, чем, о чем вы говорите, мы тоже сдерживаем. Вот таких вот популистов выступают. Но если есть конкретное обращение населения, если есть подтвержденные факты, мы, разумеется, держим вас на руках, не сообщим. Тогда я считаю, А да, все остальное, то, что если... секретная точка, добыча, там, котловар, это другие вещи. Речь идет о добыче конкретных трубок, которые горят от покелов. Тогда должен вам заметить, что на данный минуту у нас полная Да, конечно. Хочу переймати, якщо у нас дискусія, буквально про слово, вона звітерина Яковиць. Я представляю навколо світ інститут вивчення правозлочинності імені академіка ПВС наш, тому що ми почули, що у нас такий, чому я прийшла на цей захід? Тут, ну, по-перше, мене запросили цю інформацію, по-друге, і у по вашій презентації, і у ваших благих побажаннях і намірах. Я не побачила одного. Це врахування реального стану, в тому числі і на працювання укових у сфері вивчення злочинності саме у паливо енергетичній сфері. Наш інститут це вивчав, у нас є статистика. І якщо ми говоримо про те, що ми виключимо все це в нашій області, або будемо намагатися, то, то є працювати вже є розроблені схеми. Є розроблені заходи, які певною мірою обраховані вище. Тому, тому це, це, це я вам не ці виховую ви цілі, не платить крово Тому я просто говорю, що тут треба підходити комплексно, не забувати про те, що є структури, які займаються цим. Я сподіваюся, будемо співпрацювати. Дякую. Фасилий. Фасилий. Я бы хотел сейчас... Зараз...